cruising with the wind, cruising with the windows down, cruising with the wind, cruising with the windows down, cruising with the wind, cruising with the windows down, cruising with the wind, cruising with the windows down, windows down, windows down, windows down. Niggas get it and they fall off, it's cause they all soft. Nigga like me started at the car wash. 8 AM to 10 PM, that's on a rainy day. Привет всем, это Фрисаун Тихорецк. И на улице уже распогодилось, снежок сошел, и мы решили снять видеообзор. Обзор будем снимать автомобиля Lada Kalina Sport, или как по-другому я ее называю, Lada Machete. Почему Machete? В принципе, вы узнаете в ходе обзора. Изначальная идея была таковой, чтобы построить звук данного автомобиля полностью на компонентах фирмы Alphard, серия Machete. На фронт установлена одна пара SC-динамиков Machete MM60, одна пара рупоров Machete MT30. Запитаны они от усилителя Machete MFC 90.4. Стабовое звено здесь установлено Machete M15D4. Питаются они в 1 Ом от моноблока Machete MFC 900.1. По питанию одна протяжка, плюс-минус КГ-35, заводской генератор на 85 ампер и аккумулятор на 65 ампер. Собственно говоря, вот наш моноблок, который питает вот эти два сабвуфера. Запитаны они в 1 Ом, как я уже говорил, короб на 120 литров чистыми, порт 375 квадратов, настройка короба 31,7 Гц. Это у нас усилитель, который питает наш фронт. Ну что, наверное, уже пора показать вам, как данная система играет, а там уже делайте выводы сами.